Михаил Кабан-Петров родом из Новосибирской области. Окончил Новоалтайское художественное училище и Московскую академию художественного искусства имени Сурикова. С середины 90-х он живет и работает во Владимирской области в небольшом городке Костерево. Михаил Кабан-Петров – художник, индивидуалист и работает в своей особенной манере. Художник уникальный с той точки зрения, что вот так во Владимире никто не пишет. Вот эта выставка отличается от всего. Тем не менее, эмоциональное ощущение, которое она приносит зрителю, на мой взгляд, очень большое. Одна из главных особенностей манеры художника – цветовая гамма. На картинах преобладают 3 базовых цвета – белый, красный и черный. На выставке представлены работы разных лет и из разных циклов. Еще одна особенность творчества Михаила – любовь к экспериментам. Он сам готовит свои холсты, любит экспериментировать с фактурами, создавать искусственные отверстия и трещины, использовать ткани и пластичные материалы. Сам художник пишет о своем творчестве. Во всем, что пишу, вижу явление. Явление хлеб, явление пейзаж, явление лодка и так далее. И название выставки также отражение его авторской манеры. Вот он назвал эту выставку «Холст. Время». Обычно мы привыкли к таким терминам, как пространство холста, форма. Здесь именно действительно какое-то другое измерение. Вот, и это действительно является искусством. Всего на выставке представлено около 20 работ. Также зрители могут ознакомиться с небольшим рассказом Михаила Кабан-Петрова о своем творчестве, об отношении к современному искусству и о выставке. Так художник как бы общается с посетителями выставки. В частности, неискушенному зрителю он всегда советует исходить из критерия «трогает или нет».